Дмитрий Борисович Кедрин. Начинается ростепель марта. Начинается ростепель марта, и скворец забивает. Он жив. Ты лежишь под гвардейским штандартом, утомленные руки сложив. Ты устал до кровавого пота. Спишь спокойно. Ты честно, родной, отработал мужскую работу, что в породе зовется войной. Мы холодные губы целуем, шлем тебе наш прощальный салют. В том колхозе, что мы отвоюем, твоим именем клуб назовут. Наши девушки будут в петлице твой портрет в медальоне носить. А тебе тракторист с муглолицей запоет, выйдя траву косить. Ты недаром на вражьей твердыне шел за землю родимую в бой. Ты навеки становишься ныне сам родимую нашей землей. Чисто гроба, острогу на крышку, выступает смола на сосне. Синеглазый, вихрастый мальчишка по ночам тебя видит во сне. Он к отцу на колени садится и ею заряжает ружье. Спи, товарищ, он будет гордиться, что наследовал имя твое.